В этой связи, опять же, можно понять зоозащитников, они более 10 лет пробовали достучиться до власти. Но власть их не слушала. Сейчас они имеют прекрасный способ достучаться в случае вот такого как бы политического санкажа. Что, ага да, вы не хотите помочь собакам, значит, как мы сделаем еще хуже. Чем хуже, тем лучше. Вот. вот такая ситуация существует. Ну, что делать? Ну, на мой взгляд, какие советы, да, но прежде всего власть должна пойти на контакт с защитниками животных и обсудить реальные моменты, что можно сделать. Часто говорят о так называемой биостерилизации. Я считаю, что в условиях Украины это невозможно. Во-первых, все деньги будут раскаданы, а во-вторых, миллионы собак стерилизовать невозможно. Ибо если будет стерилизовано хотя бы 95%, 5% наплодят еще новые миллионы. Тут нужно стерилизовать или всех, или никого. Одно дело стерилизовать 100 собак в Берлине, а другое дело там полмиллиона кошек. На мой взгляд, главное внимание нужно уделить введению налога на людей, на тех людей, которые не стерилизуют собак у себя дома. Потому что именно выброс собак из домов из различных заводов по разведению собак являются главным поставщиком собак в городах. Мы можем уничтожать собак сколько угодно, мы можем их сколько угодно, но завтра собак будет такое же количество, потому что сучка приводит путят, их никто не разбирает, куда их девать, их выбрасывают на улицу. Какой-то заводчик разводит племенных догов, скажем там, где-то процентов 30 по законам Менделя, это путята ну, с какими-то проблемами. Их никто не покупает, их выбрасывают на улицу. Это вот, и опять же, какие-нибудь там ребята строят в броварах кому-то тут дачу, у них есть сучка, которая стережет, она принесла кутят, опять же за это никто не отвечает. На Западе происходит дело так. Если ты не стерилизуешь собаку, ты платишь ногу. Вот Нужно заставить наших владельцев собак и кошек, если вы не хотите платить налог, то пожалуйста стерилизуйте. Иначе этот выброс собак на улице из городов жителей Украины будет постоянным. Во-вторых, Во проблема с дарением собак. На Западе запрещено дарить собаку ребенку без разрешения родителей. У нас на 8-летие маленького мальчика приехали там какие-то умные тети, подарили ему собачку, он поигрался два дня, потом ему надоело, мама с папой тоже не хотят этим заниматься, выкинули на улицу. Понимаете? Вот откуда нужно прикрыть именно вот этот вот резервуар постоянной подачи новых собак на улице. Следующее мусор. Киев, как и другие города Украины, завалит мусор. Мусор, я имею в виду прежде всего мусор, различные продукты, пищевые отходы, да, контейнеры не убираются, все это хранится неделями. Для собак э, это прекрасный способ нормально существовать <coughs> и нормально платиться. потому что известно, чем больше пищи, тем э, животное больше и чаще платится. То есть у собак бывает не одна ходка, а две ходки, даже три ходки, когда э, гуляет и родит ну вообще нет если бы мусора пищевого в городах Украины не было бы для них была бы проблема с питанием и они бы не плодились э, так быстро как это происходит у нас вот это второй момент на который опять же никто не обращает внимания ну и третье, это естественно строительство приютов для собак э, которые бы вот некое, некое количество к себе с определенной передержкой, чтобы их забирали или хозяева, которые потеряли собак, или приобретали новые хозяев. На Западе, кстати, мода ходить в приют, выбирать собак или кошек, а не покупать каких-то там за тысячу долларов, каких-то супер-супер. Вот. Ну и, конечно, определенную часть собак подвергает автоназию. Вот тут наши зоозащитники стоят, как 28 героев-подвелцев, героев никакой эвтаназии. Но тогда приют теряет свою ценность, он теряет, свою, так сказать, функциональность. Потому что определенная часть собак, которые никто никуда не берет, они должны подвергаться эвтаназии. Создавать приюты по принципу домов отдыха, пока собака будет там жить, пока она не умрет, это и экономически невыгодно, не экологически, потому что все-таки собака – социальное существо, она должна бегать, она должна общаться с хозяином, а сидеть 10 лет подряд, как, она, как они сидят у Тарнавской в приюте в клетках, вот, это, в общем-то, ну, более чем не собачья жизнь. Но вот эти вещи, к сожалению, не обсуждаются, они, к сожалению, не становятся как-то понятными ни зоозащитникам с одной стороны, ни нашим органам власти. И наши органы власти для того, чтобы как-то вот решить проблему или сделать это, они, издают, <соспитут> они дают какие-то подписанные Азаром, Азаровым постановления, которые, в общем-то, но опять же, мягко говоря, неквалифицированно выполнены Они э интерпретируется заявление министра метро злочевского но это все в мертвом припарке то есть власть по-прежнему не желает решать проблему целиком она только хочет вот как-то подкрасить фасад да, до начала лета а потом трава не расти вот как бы вкратце такая ситуация